Дедушка хороший, добрый. Он нам дает денежки, копейку. Мою бабушка зовут бабушка Галя. У нее кудряшки она делает. Ну, тут чуть-чуть. Тут, тут кудряшки, а тут обычные волосики. Она очень красивая, обо мне все заботится. И если мне кушать хочется, она сразу мне готовит макарошки, супик, кашу. Мой дедушка добрый, хороший. Мой дедушка лучший. Очень хороший. Он очень добрый, когда я прихожу. Вот мы с ним играем в машины, в шашки. Иногда я иду в компьютер с дедушкой. Мы ему смс по компьютеру делаем. Ну, разговариваем с его друзьями по компьютеру. Моя бабушка, она очень вежливая. Она мне печет блинчики. Я у моей бабушки ночую. Мы играем в прятки с бабушкой дома. Еще мы играем в догонялки на улице. Мы с дедушкой очень любим шалить. Играть мою бабушку зовут Оля. Она очень любит за мной работиться и очень разные еду мне готовят. Там сосиски, макароны. Еще в Сашке играет со мной. Я ее часто выиграю, но Оля может и когда-то меня выиграет. Дедушка Вова, он меня носит на фигурное катание. Он очень вежливый, со мной играет в разные игры, мы с ним играем в мячик, еще мы с ним играем в кубики дома. Мы с ним очень любим играть с моим котом. Моя бабушка добрая. А дедушка, у меня есть два дедушка, я думаю, не знаю, как зовут это в деревне. Ой, у меня еще есть две бабушки, еще одна. Одна умерла на небе, а, а вот одна бабушка живет с тем дедушком, которого я не знаю. Мою бабушку зовут Галина Ивановна, трудолюбимая. Дедушка Саша, он уехал куда-то на больничный, а он И бабушка Ира это там далеко в деревне зовет. Хорошая. Мы с бабушкой любим отдыхать на даче. Любим печь пироги. Еще ходить на речку, ловить рыбу. Мой дедушка очень хороший, добрый и шутит всегда с нами. Я люблю с дедушкой смотреть телевизор, заниматься спортом. Поддерживая У бабушки очень много друзей, большой круг Я думаю, что это потому, что она многое знает. знает Играем в разные игры, танцуем, поем. Доброе и справедливое. Моего девушку зовут Валерий Прокопьевич. Он вместе с бабушкой живет в деревне. Мы приезжаем очень часто. Дедушка Коля, он добрый, он хороший. Мы с дедушкой любим играть в лото, в домино и любим кататься с горки. Дедушка Валерий Федорович. С ним мы любим тоже шутить, гулять. И, и дедушка нам покупает, чего мы хочем. Мы любим девушки. Ну, дальше все собирать, поливать. Или любим играли в догонялки, в прятки. Жила была бабушка Алена. И были у нее внучки. Машенька и Дашенька. Помните, как вы помогаете своим дедушкам, бабушкам? Маме. Я помогаю бабушке быть посуду. Умница Машенька. пшеница. На даче, да? Пошу. Так, Данечка как помогает? Я бабушке помогаю по пошуту вычелать, а дедушке лук чистить. Ну, какой ты молодец. Анечка как помогает? А Господи? я помогаю бабушке вот мыть полы. Ну какая трудная у тебя помощь, умница. Да? постирал Молодец. Что вы стали правителем целого государства. Что бы вы сделали для пожилых своих людей, для жителей, бабушек и дедушек? Денег бы прибавил, да? Пенсии бы прибавил гости. А ты бы позвала всех себе в гости, да? Принес? Мою бабушку зовут бабушка Маша. Она трудолюбивая, красивая. ней люблю гулять, ходить в магазины. И очень меня вкусно кормит. Мою бабушку зовут Галина Николаевна. Она очень любит с нами играть. Ну, в догонялки, пазлы бывает, собирает с нами. И еще она любит с нами чуть-чуть пошутить. Добрая, веселая.